Всех приветствую на своем канале. Сегодня мы с вами познакомимся с творчеством Александра Сергеевича Пушкина. Прочитаем его известную поэму «Руслан и Людмила» и два стихотворения, которые называются «Кавказ и осень». Будет очень интересно. Подписывайтесь на канал. Давайте начинать. Александр Сергеевич Пушкин. Поэма «Руслан и Людмила». Песнь первая. Отрывок. У Каморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песни завозит, налево сказку говорит. Там чудеса, там лещи бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Извушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол видений полны, там о заре прихлынут волны на брег песчаный и пустой. И 30 витязей прекрасных чередой из вод выходят ясных, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. Темницы там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабой-ягой идет-бредет сама с собой. Там царь Кощей над златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил. У моря видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый, свои мне сказки говорил. Одну я помню, сказку эту, поведаю теперь я свету. Князь Владимир Солнце выдает меньшую дочь Людмилу за храброго князя Руслана. Только не весело на шумном перу трем князьям, соперникам Руслана, угрюмому воителю Рогдаю, хвостуну Фарлафу и хазарскому хану Ратмиру, ведь Людмила отдана Руслану. Вдруг грянул страшный гром, потемнело и из мрака прозвучал странный голос. Когда мгла развеялась, все увидели, что Людмила исчезла. Князь Владимир, убитый горем, объявил, что отдаст Людмилу в жены и полцарство в придачу тому, кто ее отыщет. Руслан и три витязя соперника отправляются на поиски красавицы Людмилы. Каждый выбирает свой путь. По дороге Руслан повстречал старого колдуна Финна. Старец рассказал князю, что Людмилу похитил злобный карлик Черномор, сила которого в длинной бороде. Руслан должен найти и наказать похитителя. Людмила боится злодея Черномора. Она понимает, что убежать из плена ей не удастся. Но княжне повезло. Она случайно завладела волшебной шапкой-невидимкой. Надев ее, Людмила гуляет по саду Черномора. Карлик не может найти княжну. Тогда он пускается на хитрость и обманным путем заманивает Людмилу в сети. Попав в них, княжна засыпает волшебным сном. Песнь. Пятое. Отрывок. Ах, как мила моя княжна, мне нрав ее всего дороже. Она чувствительна, скромна, любви супружеской верна. Немножко ветрена, так что же, еще милее, тем она. Сейчас на прелестью новой умеет нас она пленить. Скажите, можно ли сравнить ее с Дельфирою суровой? Одной судьба послала дар обворожать сердца и взоры. Ее улыбка, разговоры во мне любви рождают жар. А та под юбкою гусар, лишь дайте ей усы да шпоры. Блажен, кого под вечерок в уединенный уголок моя Людмила поджидает и другом сердца назовет. Но верьте мне, блажен и тот, кто от Дельфиры убегает и даже с нею не знаком. Да, впрочем, дело не о том. Но кто трубил,
Кто чародея на сечу грозно вызывал? Кто колдуна перепугал? Руслан, он местью пламенея достиг обители злодея. Уж Витязь под горой стоит, призывный рог, как буря, воет. Нетерпеливый конь кипит, и снег копытом мощным роет. Князь Карву ждет. Внезапно он по шлему крепкому стальному рукой незримой поражен. Удар упал подобно грому. Руслан подъемлет смутный взор и видит прямо над головою с подъятой страшной булавою летает Карла Черномор. Щитом покрывшись, он нагнулся, мечом потряс и замахнулся, но тот взвился под облака, на миг исчез, и свысока шумя летит на князя снова. Проворный Витязь отлетел, и в снег с размаха рокового колдун упал, да там и сел. Руслан, не говоря ни слова, с коня долой к нему спешит, поймал, за бороду хватает. Волшебник силится, кряхтит, и вдруг с Русланом улетает. Ретивый конь во след глядит, уже колдун под облаками, на бороде герой висит. Летят над мрачными лесами, летят над дикими горами, летят над бездной морской. От напряжения костенея Руслан за бороду злодея упорно держится рукой. Меж тем на воздухе слабея и силе русской изумясь, волшебник гордому Руслану коварно мовит: «Слушай, князь, тебе вредить я перестану, молодое мужество любя. Забуду все, прощу тебя, спущусь, но только с уговором». «Молчи, коварный чародей!» — прервал наш Витязь с Черномором. «С мучителем жены своей Руслан не знает уговора. Сей грозный меч накажет вора, лети хоть до ночной звезды, а быть тебе без бороды». Боязнь объемлет Черномора в досаде, в горести немой. Напрасно длинной бородой усталый Карла потрясает. Руслан ее не выпускает и щиплет волосы порой. 2 дня колдун героя носит, на третий он пощады просит. «О, рыцарь, жалься надо мной, едва дышу, нет мочи боли, оставь мне жизнь в твоей я воле, скажи, спущусь, куда велишь». «Теперь ты наш, ага, дрожишь, смирись, покорствуй русской силе, неси меня к моей Людмиле». Смиренно внемлет Черномор, домой он с Витязем пустился, летит и мигом очутился среди своих ужасных гор. Тогда Руслан одной рукою взял меч сраженной головы и бороду, схватив другую, отсек ее, как горсть травы. «Знай наших», — молвил он жестоко, «что, хищник, где твоя краса, где сила, и на шлем высокий седые вяжет волоса?» Свистя зовет коня лихого, веселый конь летит и ржет. Наш Витязь Карву чуть живого в котомку за седло кладет. А сам, боясь мгновения траты, спешит наверх горы крутой. Достиг и с радостной душой летит в волшебные палаты. Вдали завидя шлем бородатый, залог победы роковой. Пред ним арапов чудный рой, толпы невольниц боязливых. Как призраки со всех сторон бегут и скрылись. Ходит он один средь храмин горделивых, супругу милую зовет. Лишь эхо сводов молчаливых Руслану голос подает. Волнение чувств нетерпеливых он отворяет двери в сад. Идет, идет и не находит. Кругом смущенный взор обводит. Все мертво, рощицы молчат. Беседки пусты, на стремнинах вдоль берегов ручья, в долинах нигде Людмилы следу нет, и ухо ничего не внемлет.
Внезапный князь охват объемлет, в очах его темнеет свет, в уме возникли мрачные думы, быть может, горесть, плен угрюмый, минута воны, в сих мечтах он погружен. С немой тоскою поникнул витязь головою, его томит невольный страх. Недвижим он, как мертвый камень, мрачится разум, дикий пламень, и яд отчаянной любви уже текут в его крови. Казалось, тень княжны прекрасной коснулась трепетным устам, и вдруг неистовый, ужасный, стремится витязь по садам. Людмилу с воплем призывает, с холмов утесы отрывает, все рушит, все крушит мечом. Беседки, рощи упадают, древа, мосты в волнах ныряют, степь обнажается кругом. Далеко гулы повторяют, и рев, и треск, и шум, и гром, повсюду меч звенит и свищет, прелестный край опустошен. Безумный витязь жертвы ищет, с размаха вправо, влево он пустынный воздух рассекает. И вдруг нечаянный удар с княжны невидимой сбивает прощальный Черномора дар. Волшебства вмиг исчезла сила, в сетях открылась Людмила. Не веря сам своим очам, нежданным счастьем упоенный, наш витязь падает к ногам. Подруги верны, незабвенны, целует руки, сети рвет, любви и восторга слезы льет. Зовет ее, но дева дремлет, сомкнуты очи и уста, и сладострастная мечта молодую грудь ее объемлет. Руслан с нее не сводит глаз, его терзает вновь кручина, но вдруг знакомый слышит глаз, глаз добродетельного Финна. Мужайся, князь, в обратный путь ступай со спящей Людмилой. Наполни сердце новой силой, любви и чести верен будь. Небесный гром на злобу грянет, и воцарится тишина, и в светлом Киеве княжна перед Владимиром восстанет от очарованного сна. Руслан, семгласом оживленный, берет в объятия жену, и тихо с ношей драгоценной он оставляет вышину и сходит в дом уединенный. Стихотворение «Кавказ». Кавказ подо мною, один в вышине, стою над снегами у края стремнины. Орел с отдаленной поднявшись вершины парит неподвижно со мной наравне. Отсели я вижу потоков рождения и первые грозных обвалов движения. Здесь тучи смиренно идут подо мной, сквозь них, низвергаясь, шумят водопады, под ними утесов нагие громады, там ниже мох тощий, кустарник сухой, а там уже рощи, зеленые сени, где птицы щебечут, где скачут олени. А там уже люди гнездятся в горах, и ползают овцы по злачным стремнинам, и пастырь не сходит к веселым долинам, где мчится арагва в тенистых брегах, и нищий наездник таится в ущелье, где терек играет в свирепом веселье. Играет и воет, как зверь молодой, завидевший пищу из клетки железной, и бьется о берег вражде бесполезной, и лижет утесы голодной волной. Вот че! Нет ни пищи ему, ни отрады, теснят его грозные немые громады. Стихотворение «Осень». Октябрь уж наступил, уж роща отряхает последние листы с ногих своих ветвей. Вдохнул осенний хлад, дорога промерзает, журча еще бежит за мельницу ручей, но пруд уже застыл. Сосед мой поспешает в отъезжие поля с охотою своей. И страждут озими от бешеной забавы, и будет лай собак, уснувшие дубравы. Ох, лето красное,
любил бы я тебя, когда б не зной, да пыль, да комары, да мухи, ты все душевные способности губя, нас мучишь, как поля, мы страждем от засухи, лишь как бы напоить, да освежить себя, иной в нас мысли нет, и жаль зимы старухи, и проводив ее блинами и вином, поминки ей творим мороженым и льдом. Дни поздней осени бронят обыкновенно, но мне она мила, читатель дорогой, красою тихою, блистающей смиренно, так нелюбимое дитя в семье родной к себе меня влечет. Сказать вам откровенно, из годовых времен я рад лишь ей одной, в ней много доброго, любовник нечиславный, и нечто в ней нашел мечтою своей нравной. Подписывайтесь на мой канал. Тут вы можете найти интересные сказки, стихотворения, песенки, рассказы, загадки, подтяжки для детей и многое-многое другое. До новых встреч!